58 лет, я из Армавира. Можно я тоже скажу? О продукте знаю довольно давно, но пользоваться начала только летом. Доставки не было, вот получили на пару с подружкой. Вдохновляли результаты других людей. У меня результаты пошли очень-очень не скоро. Меня это удивляло. Я думала, что я пользовалась разными добавками, думала, что я относительно здорова, но этого не было. Почему стала пользоваться? Меня мучил кашель. Кашель днем, кашель ночной, не могла спать лежа. Я спала сидя, потому что я задыхалась. И все дошло до такой степени, что у меня началась анемия, гипоксия, то есть я просто, не могла подняться, усталость зверская. Вот. Перепробовала массу всего, и обследование, и медикаментозное лечение, то есть врачи не пришли к единому мнению, откуда у меня этот кашель, то ли он желудочный, то ли он легочный, то ли он сердечный, короче, своего ничего не нашли, но я задыхалась. Вот. Уже как к крайнему средству обратилась к спреям. Вот. И через 1,5 месяца, немножко подстыв, я стала очень часто брызгать. Мне посоветовала моя подруга Ира Комогорцева из Благовещенска. И водичку я всегда хорошо пью. И из меня такая гадость пошла. Из носа, изо рта с меня такие пошли жуткие зеленые, желтые сгустки. И после этого у меня появилось дыхание. Вот. То есть я перестала задыхаться, я стала спать, я перестала беспокоить своих близких вот этим вот постоянным лающим кашлем, который ни туда и ни сюда. Вот. И тогда я начала надеяться на то, что у меня что-то изменится. Вот. Но это было начало, было несколько обострений очень серьезных. Вот. И теперь могу сказать, 5 мая я сдала УЗИ, сходила. Вот на почке, у меня на одной почке на левой была киста, на другой какое-то новообразование. Вот. И УЗИ показало, что у меня нет этой гадости. Вот. А перед поездкой сюда пришла к своему парикмахеру, я была в феврале у нее. И она говорит: господи, ну что же у тебя за волосенки такие маленькие, такие, такое вот все жиденькое, страшненькое. Я говорю, сделай что-нибудь, я в Сочи еду, чтобы была приличная. Вроде как была приличная, но отечная. Вот, неважно. А этот раз вот я к ней буквально вчера сходила, она говорит: а ты знаешь, что у тебя волосы вьются? Я говорю, в смысле? Не знаю. Она говорит, у тебя от корня, а вот они, говорит, такие вот как пружиночки, говорит, вот такие вот они у тебя вьются. Я говорю, будем знать. Вот такие вот дела. Спасибо.